Всем добрый день. Ну там куча бывает всяких советов как бы в пользу идут. Смотрите, Mitsubishi, ну Charisma, Lancer 9 одно и то же. Странная работа двигателя получается. Он подтраивает. И у него когда газуешь, вот такой цокот. Губ-губ. У моего такое ощущение, как будто у него поршня с клапанами встречаются на доли секунды. Но хозяин, и оно троит у него. Ошибок у него вообще нету. Я подключался вот здесь. Во-первых, коррекция у него в плюсе огромном. Лямбды все работают у него. Наверное, так будет лучше. Ой, тут блестит. Лямбды все работают. Коррекции в плюс 20. Долгосрочные и краткосрочные. Расходомер у него работает. Зажигание работает. Все там у него, в принципе, работает. Ошибок у него нет вообще. Вот делали диагностику. Ошибки там он пройдут до 100%, короче, ждать бессмысленно. Их не будет, говорю сразу. В общем, и у него для полного счастья машина троит. ПППП. Один котел вообще не работает. Самое интересное, если котел даже не работает, что за цокот в моторе происходит? Хозяин говорит, если я вот так снимаю расходомер, ого, не могу, ну стяни, может аж. Вот, сниму расходомер, а ну теперь. О! Звука практически нет. Но расходомер у нас работает, но она все равно подтраивает, это понятно. Что за хрень собачья? Я не знаю. У кого может такое наподобие было, пишите в комментариях.